а я достануся, ой-ой-ой, а я достануся, ой, ще старому, ой, ще малому, ой-ой-ой, ой, ще малому, ой, ще батюшке, а кучерявому. Спасибо вам, дорогие друзья! Фолк-бэнд «Колокол» снова с вами и снова поет для вас. А следующая песня посвящена одному очень хорошему и распространенному русскому имени. А есть тут Ивашки! Ваньки есть люди? О, есть! И не один, как здорово! Ну вот, для Ваньки и для других гостей поем следующую песню.
юбочки, шубочки, лавочки, сапожечки, плоточки, жнавалка, наволочки, поставил покоечку, птенцы, череца. Она наконец-то выговорила. Громкие аплодисменты нашей солистке. Молодец, Оксана.